там по железу бьет вот как зайдешь в лифт а он слышит и он вот это бьет перерезанные провода стук в стены стены настолько там очередно уже разбиты потому что звон по стене когда он бьет то это бьет по арматуре Видно вот эти вмятины все, вот тут был замок у нас раньше, такого плана он его выбил два раза. Есть фотосъемка, да. можно посмотреть, да, где видно, что он поджигал. То есть выбитый замок, это пол четвертого ночи, он буквально три вот 3... удара, вот здесь был замок, то есть ну, его на соседы, поток, мы его просто, нам сосед, мы в доме. Вдруг вот такое вот, и каждый день, каждый день вот это вот. Привыкли к вот этому безобразию. Шо, наступает, наконец, момент, когда терпение лопается. Это, Приходит полиция. Что люди и, собрались. И они вынуждены были куда-то его девать. Они позвонили в МЧС, вызвали машину психиатрической помощи. И через балкон его отправили в психбольницу да, киданки. Ну, месяц он орёт матом по стенам, с одной стороны там стукнул, с матами бежит в другую часть квартиры, там ну, и стучит. Да. Смею предположить, что у него болезнь Блеера с галлюцинаторным параноидным синдромом, хроническое течение с частыми обострениями. Вот это он отрезает себя и нас от внешнего мира. Нормальный человек ночью этого делать не будет. А он отбивается, голос, значит, у него бред. И в этот бред, в радиус это попали мы. Вы дверь откроете нам? Для, чего? Для общения. Не, мы плохо общаемся. Через дверь вы же даже неуважение к нам. Ну вам придется сегодня открыть ее. Вы же понимаете это? Вы слышите меня? Да. Алло, здравствуйте, девушка. Нам можно, пожалуйста, патруль на Валентиновскую 18. Произошло тут сосед, мешает гражданам, ну, соседям жить, бьет по дверям, ломает камеры, видеонаблюдения. А почему? Люди обращались неоднократно в полицию, толку от этого никакого нет. Сейчас, секунду, подождите, сейчас, сейчас. Ожидаем, спасибо. Подрывать, инспектор патрульной полиции Яненко. Инспектор патрульной полиции Яненко. Пусть он с вами пообщается. Для чего, бро? Выйди, давайте поспелкуемся. Мы до меня начали стукать. Вийдіть, поспілкуємося з вами. На вас скарга. Яка потреба у тому, щоб мені зараз вийти? Вийдіть, ми возимо вас пояснення, можливо, то не так було. Що саме. Яка скарга? Скарга, що ви руйнуєте майно, яке знаходиться в під'їзді. Розумієте, на вас поступила скарга. Ну це не вперше. Ну не вперше. От ми хочемо вияснити. Можливо, до вас привзято відносяться. Тобто, ну хто, ну, я кожну справу маю пояснювати, що <ріст> Ви мої двері бачите? Так. Да. Да. Тобто ви хочете, ну, от як ви гадаєте, хто їх пошкодить? Вони не пошкоджені. Ну як це не пошкоджені? Ну, так, давайте подивимося. Вони, вони були, пошкоджені. А хто, а хто їх пошкодив? Е, я не знаю, мені, мене тоді не було. Бо їх вода не появили. Так, звісно, <ріст> все по